Зачем вообще заводить этих мелких пробников собак? От них никакого толку. Собака должна быть большая, чтобы она могла хотя бы охранять дом и тебя. Лучше бы тогда уж ребенка завела, мозгов-то вообще нет. Каждый день я получаю такие сообщения в своем директе. Многие люди считают, что мелкие собаки это вовсе не собаки, и они никому не нужны. Собака же это не только про охрану и защиту. Это же надежный верный друг. Это же искренняя чистая любовь. А я дарю ей свою любовь в виде заботы. Прогулки, хороший корм, уход за лапкой. Кстати, мы пользуемся вот таким воском. Наносим перед прогулкой, чтобы не повредить лапки. И кто бы что ни говорил, я люблю и буду любить свою маленькую собачку.